звезды падали, сквозь дождь белел с трудом, щетинясь баррикадами, московский белый дом. Сейчас, конечно, совестно, но 20 лет назад мы думали, что в скорости здесь будет город-сад. Мы думали тогда ведь, наивные шуты, что если нас не давят, то мы уже круты. Нам выдана свобода, совок не воскресят. Через 4 года здесь будет город-сад. Потом не стало бабок, порядок обветшал, страна упала на бок и треснула по швам, затлела по окраинам и двинулась на слом, отравленным, ослабленным, оплавленным куском. Но мы не та порода, чтобы нас пугал распад. Через 4 года здесь будет город-сад. Потом герои запели, простились со стыдом, потом разбили залпами тот самый белый дом. Подурили, позлобили, взъярились дети гор. Мы стольких там угробили, что страшно до сих пор. Но тучи в час восхода плотней всего висят. Через 4 года здесь будет город-сад. Потом у олигархии случился передел. Ведущие загавкали, Борис не доглядел. Смотрители клоповника отправили в полет тихоню подполковника из питерских болот. И вот толпа народа лобзает новый зад. Через 4 года здесь будет город-сад. Фронтов гибридных воин, наряженных царя, я многое усвоил тебе благодаря. Я выучил как надо, без ложного стыда, ни города, ни сада не будет никогда. Мечтать тяжеловато о веке золотом, и сад тут был когда-то, и город был потом. Пришла иная мода, прогнозы тут просты. Через 4 года здесь будешь только ты. Прощайте, баррикады. Прощай, железный хлам. Мы были дураками, когда стояли там. Пора признать спокойненько, оставив торжество, что кроме подполковника не будет ничего. Он с прыткостью любовника проник во все умы. Гляжу на подполковника и вижу, это мы. Осталось пить без просыпа, как много лет подряд. Здесь нет другого способа устроить город-сад.